поломка KYOCERы. Слышно щелчки при печати. Еще раз перевернули МФУ для того, чтобы удобно было снять вот этот модуль. Откручиваем 4 болта, которые держат крышку механизма. Снимаем крышку. Да. Осторожно, чтобы все шестеренки остались на своих местах. Здесь есть пружина. Не крутится. Возьмем. Он должен вот так держаться. Снимаем пружину. И растягиваем ее.